Дорогие друзья, на кафедре Пойма есть преподаватель, который единственный проработал на ней все 40 лет, с самого момента создания. Он и сейчас продолжает работать. Наверное, каждый студент помнит, как на первом курсе сдавал ему не один раз зачет. Этот преподаватель Сергей Николаевич Капычка. Все Николаевич, вам слово. Здравствуйте, я всех в зале приветствую, поздравляю с нашим юбилеем. Естественно, хочу немножко рассказать об истории становление нашей кафедры. Вот. Вы знаете о том, что э, историю делают люди, коллективы. Вот я хотел бы вернуться на 40, даже с лишним немножко лет тому назад, иначе с того, вообще, как появилась специальность 0647 прикладная математика. В конце 60-х годов прошлого столетия э, назрела острая необходимость выпуске специалистов, которые прекрасно владели математическим аппаратом на уровне выпускников Механико-математического факультета университета, а также обладали навыками программи программистов, в том числе и системных программистов. Значит, по решению руководства того государства, которое называлось Союз Совет, Советской Социалистической Республик, значит, было решено открыть подготовку по прикладной математике, инженерам математиков в 12 вузах Советского Союза. Благодаря тому, что Константин Григорьевич Самофалов, заведующий и основатель первой в Украине кафедры вычислительной техники, был членом методического совета по вычислительной технике Министерства Союзного, значит, такое право готовить инженеров-математиков было дано нашему политехническому институту. И поручено это было в кафедре вычислительной техники. Поэтому первые выпускники, которые и сегодня здесь находятся в зале, они поступали на кафедру вычислительной техники на специальность прикладная математика. Константин Григорьевич был умнейшим человеком, вот, и он понимал, что нужно выделить подготовку специалистов по прикладной математике и поручить отдельные кафедры. С этой целью он начал накапливать потенциал научный, педагогический у себя на кафедре. Для этой цели были приглашены на кафедру такие преподаватели, как Лидия Ивановна Яхмут. Вышедшие в отставку полковник и инженер, доктор технических наук Евгений Николаевич Вавилов. Его соратник, как mm -hmm. на фронте, это люди, которые прошли войну, все и говорят, очистку до победы. Вот. Григорий Пимович Порпной, Гасен. Валентин Иванович Дубас. Доцент. Значит, поручено было вославить кафедру Евгения Николаевича Вавилову, который имел большой педагогический стаж подготовку офицеров для вооруженных сил Союза СССР, а также это был ученый с, великой, с большой буквы. Его выпускники по всему Советскому Союзу и не только по всему миру, как выпускники Кверту, продолжают его так сказать, научную деятельность, хотя, к сожалению, его уже нет. Евгений Николаевич понимал, что без научной составляющей подготовки специалистов цель может быть не достигнута. Поэтому он начал прорабатывать вопрос и привлекать из академических институтов группы ученых, разработчиков, активно действующих. И таким образом к нам на кафедру был приглашен Виталий Васильевич Литвинов, в то время кандидат технических наук со своей группой, которую входили Козырь Анатолий Филиппович, Дубровина Екатерина Владимировна, Панчук Анатолий Николаевич, Семик Анатолий Павлович. Значит, во время работы в нашей кафедре, эти перечисленные после послелитвенной люди они стали тоже кандидатами технических наук, активно участвовали в учебном процессе, а коль есть наука на кафедре и преподаватель общается со студентами, то, естественно, студенты липнут, как, скажем так, мухи на мед, в общем-то, и притягиваются к этой, так сказать, научной деятельности. Поэтому очень многие наши студенты, пройдя лабораторию Литвинова, они остались там работать и впоследствии защитили диссертации, работая ведущими специалистами в настоящее время во многих фирмах. Чуть позже значит, на кафедру была приглашена группа сотрудников, возглавляемая кандидатом технических наук, э, доцентом Цивинским Владимиром Георгиевичем. Это Геннадий Георгиевич Бондарович, Дмитрий Алексеевич Росташинский, Александр Георгиевич вот, Виктория Викторовна Виктора Громова. Они вот, тоже внесли свою лепту. Значит, они занимались автоматизацией экспериментальных исследований, занимались различными производственными задачами, в том числе для Центра управления полетами космических исследований. Опять же, они пришли откуда? Они пришли со студенческого конструкторского бюро факультета электропростроения и техники. Я помню, что в 14 общежитии Поскольку это было студенческое конструкторское бюро, естественно, студенты там тоже проходили мужественную школу загадки. После этого на кафедру были приглашены еще другие сотрудники. Сергей Макарович Макаров, специалист в области диагностики и контроля, так сказать, работы цифровых устройств. Ирина Валентиновна Касаткина, мы сегодня. Анатолия Азаревич Туник, специалист, доктор технических наук, профессор, специалист в области управления. Значит, на кафедре возникли группы научные, вокруг которых, так сказать, вращались наши студенты, последствия наши сотрудники и даже в настоящее время преподаватели. Эти научные школы, в общем-то, Породили новых ученых. Кстати, пришла еще Татьяна Архиповна Таран, которая, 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 которая вот. она породила на кафедре новое направление, посвященное искусственному интеллекту. И вокруг нее, так сказать, много студентов обращалось, много ли защищенных людей. Значит, в группе Цивенского был также Маслянка Пал Палыч, который сейчас преподает у нас, доцент и ведет тоже одно из научных направлений. После смерти Евгения Николаевича Вавилова в 1978 году, в 1979 году, кафедру возглавил Александр Артемьевич Молчанов, пришедший к нам из промышленности, имеющий и педагогический опыт, и промышленный опыт. С этого момента у нас э, началась эра более так сказать, интенсивная, поскольку до этого момента у нас был один компьютер с М4 на кафедре, как пользовались общей институтской лабораторией вычислительной техники. После этого началось обустройство э, классов персональных машин. Александр Тимич продолжил свою линию научную, у него защищено тоже целый ряд э, диссертации кандидатских его учениками, докторская из Азербайджана, на не фамилию, к сожалению. Вот. Значит, даже в настоящее время, в этом году, Александр Кимича тоже защитился, наш выпускник, кандидатскую диссертацию защитил. Молодое пополнение наше научное, это направление, которое возглавляет Олег Романович Чертов, наши молодые Владимир Викторович Мальчиков, Павлович, у тоже защиты уже сказать, произошли, его учеников и намечается еще. Вот. вот так мы, так сказать, развивались эволюционно, достигли так сказать, некоторых высот. Конечно, были у нас тоже тяжелые времена, особенно те времена, когда... Зарплата в ВУЗе была очень маленькая. Молодым ребятам, нашим преподавателям надо было кормить семьи. Они ушли в бизнес. Мы, вот. ну, правда, сделали им замечание прямо со сцены. Забывают они кафедру. Я все-таки всех просил бы Альма-Матер не забывать, посещать нас, заинтересоваться, чем живет кафедра. Здесь э, декан факультета профессор Дычки говорил о том, что да, и Александр говорил о том, что из нашей кафедры родилась кафедра математических методов системного анализа. Хочу обратить ваше внимание, что мы родили эту кафедру в 15-летнем возрасте. Понятно, да? Я, заканчивая свое выступление, хочу сказать еще такие вещи, что из 48 лет, которые меня связывает с КПИ, Я поступил в 65 году на первый курс, на 40 лет. Отдан на кафедру прикладной математики. Меня с тем, что я до сих пор еще продолжаю, ну, скажем так, активную деятельность. Вот. Благодарю своих учеников, которые, так сказать, я имею в виду студентов, которые терпят, мы, может быть, иногда слишком требования большие. Вот я всегда им говорю, что потом вам будет легко. Я желаю родной кафедре, коллективу, будущим поколениям, будущим преподавателям успехов, удачи и достижения новых вершин, чтобы наше имя, имя выпускника кафедры прикладной кафе, математики звучало